Костер. Когда ничего не осталось. Время собирать костер. Большие поленья, потрескавшиеся в дни летнего зноя, покрыты легкой изморозью. Поменьше, с торчащими сучками, царапают руки от неловких движений. И веточки перепутанные, утратившие гибкость и цвет. Ломаешь и вздрагиваешь от неожиданности громкого звука. Ненужные обертки, бумага, остатки коробок, небрежно смятых для костра. Он разгорается сначала неохотно, выпуская влагу от замерзшего дерева, проливая слезы, оттаившие от огня смолой. Дым, вобравший в себя обрывки бумаг, щиплет глаза, мешает смотреть, распадается и осыпает серым пеплом. Костер горит. А хочется, чтобы он горел все ярче и ярче. И вот в огонь добавляются новые поленья без разбору. Те, которые дадут больше жара, те, которые поднимут вверх это пламя, ввысь до небес. Яркий столб алого пламени качает ветром, опаляет жаром лицо. Горит. Все новые и новые поленья летят в сердце костра. И вот он уже на пределе. Еще чуть-чуть и вырвется на свободу, поджигая дома и города от отчаяния, от силы, которая рвется ввысь, сметает, обжигает, рушит. Но никого не позовешь погреться у этого костра, да и самому не приготовить пищу, не добраться до поблескивающих теплых углей, яростно рвущий огонь, ожоги, оставляющие светлые волдыри на пальцах, отцветы на стенах, неровные, тревожно дрожащие. Это развилка. Время увидеть самые громоздкие головешки, аккуратно и медленно выбрать их из костра, положить рядышком, дотлеть, догореть, потухнуть. Можно собрать из них небольшой костерок, если все-таки нужно до слез, через боль, чтобы выгорело все, но уже отдельно, не отвлекая основное пламя, не поднимая его высоко в разреженный воздух. И огонь заиграет, как ребенок, придумывая историю, подпрыгивая вверх, как мячик, склоняя пламя к земле, как тихие ветви ивы при порывах ветра. Тепло и уютно. Можно согреть усталых путников, пустить в этот круг озябших и заблудившихся, приготовить самые вкусные блюда, вести неторопливые разговоры, перебирать согревшимися пальцами струны, слушать медленный блюз души, не заставляя огонь вскрикивать, резко подниматься, чтобы улететь и вырваться. И учиться снова и снова держать этот костер ровным, спокойным и наполненным. Выбирать поленья нужного размера, чувствовать правильное время и нужную высоту пламени, дарить тепло и свет. А что для меня?
волны и свет, ветер с грозой, нежный рассвет, скалы, пещеры, поляны, зной. Все это вижу только с тобой, касаясь ладонью, дыхание тая, теплом обнимаю и прячусь в тебе. А что для тебя? Путь и рассвет, ветер таежный, дорога след в след, горы, хребты, пороги и зной. Все это видишь только со мной. Огонь приручаю, дыхание тая, водой укрываю и прячусь в тебя.